Здравствуйте. Да, я знаю, долго не было видео на моем канале, почти 11 месяцев. И я забросил немного на YouTube. Но все-таки решил вернуться, попробовать заново это все. И хотел бы сказать, расписание видео в плане сложности трюков будет такое. Первое видео после, смотрите, идет легкий трюк, потом средний, потом сложный, чтобы вот так вот было. Вот. И если трюк будет короткий, про него будет мало что рассказать, то я буду некоторые вариации этого трюка еще рассказывать про другие в одном видео. Допустим, как панинг. Про него особо ничего рассказывать, но есть также бэкфан такой вот, и вот этот панинг. Вот. Так. Сегодня мы будем изучать два таких трюка. Это Scissor и Double Scissor. Scissor это такой трюк, можно его назвать Infinity. Ну, Infinity трюком бесконечно. Его можно сделать несколько раз, то есть... Вот, я сделал, допустим, 3 сизера. Можно сделать и один сизер. Из этого трюка можно еще выходить в кучу других трюков, допустим, как жираф, потом жираф. Вот. Это трюк, который выглядит достойно для изучения и красивый, но сложноватый. Для первого трюка, это обычный сизер, нам нужно знать всего лишь, aerial, иметь стабильный, хороший aerial. Сизер такой трюк обычный, который человек, который уже знает базу, средний уровень, уже дошел до сложных каких-нибудь трюков, он его спокойно выучит, потому что он труда никакого не составляет. Чтобы нам сделать сизер, нам нужно нож разогнать, как в обычном аэриале. Можно по-любому, то есть либо так можно, кому-то нравится вот так вот запускать нож. Но в этом видео разберем этот раскол, потому что он самый популярный. Чтобы нам сделать сизер, нам нужно разогнать нож, сделать aerial и поймать двумя пальцами и выйти в что-нибудь. Вот мы делаем разгон, подкидываем, у нас нож прокручивается в воздухе, и мы двумя пальцами ловим его таким образом. По инерции он, получается, идет у вас в такое положение, и из этого положения можно выходить что хотите. Это был сизер. Переходим к самому интересному, это Double Scissor. Double Scissor это сложный трюк, который требует долгой практики, но его каждый осваивает по-своему. Кто-то дольше, кто-то меньше. Как его сделать? Мы также запускаем нож в aerial и ловим его в обычный сизер. После того, как мы его поймали, нужно двумя пальцами вот таким движением запустить нож в воздух по инерции. В этот момент нам нужно продолжить вот это движение пальцев, которое сделал нож по инерции, и отпустить его, то есть нож кинули, нож летит, поймали, инерция, но для начала обучения этого трюка надо помогать немного рукой. В тот момент, когда нож мы подкидываем пальцами, нужно немного помочь рукой, подкинуть его немного рукой. То есть это примерно выглядит вот так. Это выглядит примерно так. Вот.
После того, как вы научитесь его подкидывать, помогая рукой, уже учитесь подкидывать его пальцами. Но иногда это проходит само с опытом. То есть это примерно все, что я хотел рассказать в этом ролике. Всем пока.